Я считаю, для того, чтобы красиво петь, не обязательно образование иметь, но постоянно нужно усовершенствоваться, то есть постоянно заниматься, стремиться, потому что если человек считает, что он уже достиг максимума того, что он умеет, то, ну, мне кажется, это уже все. Артист должен постоянно работать над собой. А ректор университета перед отъездом, когда отправляли меня в Киев, сказал, «Все, смотри, мы держим за тебя кулачки, держи, неси знамя университета гордо».

my love will when I first saw you, with your smile so tender, my heart was captured, my soul surrendered. I spent a lifetime waiting for the right time. Now that you knew that I was new сейчас или никогда любовь ждать не будет <звы> больше парней больше парней на украинской сцене больше парней здравствуйте здравствуйте вас как зовут меня зовут сергей очень приятно вы в моей команде Спасибо. Я вас поздравляю с этим. Спасибо большое. А, Спасибо. А, коллеги, вы хотите высказаться? Я вас тоже поздравляю, что вы в команде. Еще Спасибо. поснимайтесь, поиграете вместе с нами. Вот, Но я почему-то, когда вы пели, представил вас Матадором с быком борящимся. С красной тряпкой. Так что борьбы, борьбы, еще раз борьбы. Спасибо большое. Спасибо. Сергей, кем вы просили. Я майор милиции. О, Господи. <реш> О, Господи. От Майор міліції. Боже, це святокі. Г... Ну я вітаю вас з тим, що ви пройшли в проект, який називається Голос країни. У вас дуже класний коуч, тренер. Діана. Вона дуже хотіла, щоб нарешті з'явився в її команді Справжній чоловік діана. Діакуй. Ти маєш чоловіка? Какой чоловік, так, <реш> ну, <в смыслі>, <реш> чоловік, да, чоловік. Мужчина, мужчина, мужчина мужчина. мужчина. У У не я не скриваю, цього, дійсно, світло, так. Спасибо. Спасибо вам. Дякую вам.